Львы знают, когда нужно отступить, если численный перевес на стороне противника. При помощи этой гримасы лев проверяет, не начался ли у самок период течки. Пришлые самцы могут убивать детенышей, но этим львятам уже больше года. И пока им ничто не угрожает. Ценой нескольких шрамов самцы получают в свое распоряжение целый прайд.